Ну, уже аттестация такая идет, и по всей стране идет. Вчера мы начали там по пяти областях работать с Сумская область. Сумская область у нас есть в графике. А Где-то конец мая уже. Мы сейчас сформировали команды, которые ездят и работают с общественностью. Так что, когда конец мая, мы... Думаем, что мы успеем тестировать, особенно там керевников и начальников, и потом средний класс, и потом уже основной рядовой состав. До июля месяца мы завершим аттестацию по всей стране. В вашем случае, в вашем случае, сейчас а, наши эксперты занимаются приглашением общественников из СУМ. Насколько мне информируют, около 70 человек подали заявки от общественников, кто хочет участвовать в аттестационной комиссии. Первым этапом будет 35-40 руководителей высокого звена. Пройдут аттестацию на центральной комиссии. Потом будет второй уровень аттестации здесь непосредственно. И третий уровень аттестации, то есть через для рядовых сотрудников, через тестирование и возможные собеседования, пройдет здесь же. Это все будет в течение там, ближайшего одного месяца.